Добрый день, друзья! Сегодня такой небольшой лайфхак. Купили стиральную машинку, выставили по уровню, поставили в нишу. И теперь самое главное, как сделать так, чтобы машинка во время работы не прыгала по плитке. А все элементарно просто. Берем куски сырой резины, вот такие, складываем вдвое и подкладываем под ножки стиральной машинки. После этого машинка, поверьте, уже проверена, прыгать у вас, скакать в разные стороны не будет. Сейчас продается у нас большое количество всяких подставок подножек, виброгасителей так называемых, круглых, квадратных. Но это, вот, мне кажется, самый проверенный и надежный способ. Берете обезжириватель. Если вот у нас старые куски резины, есть новые, там вот с пленочкой такой. Вот пленка, кто не знает. Отрывается эта пленка. Вот. Но у нас резина старые куски давношние. Вот. Но это ничего страшного. Берем вот такой обезжириватель. Протираем. Протерли. Протерли. Пополам. Пополам. Складываем. Вот, все склеилось. Потом протираем еще раз, когда сложили вдвое. Вот. Можете для эстетики вырезать ее круглую, там, чтобы края ровные были. Но и там их никто не видит, поэтому, как говорится, это на это сильное внимание заострять и не надо. Все липнет теперь. Резина, как говорится, приобретает свои первоначальные свойства. Вот. И подсовываем ее теперь сюда. Но под задние ножки мы уже резинки поставили эти. Теперь поставить нужно под перед. Нужно машинку приподнять и одновременно их засунуть. Вот. Сейчас мы это все сделаем. Все это сделаем. Так, этот кусок чуть больше. Протираем. Протираем. Все, и устанавливаем. Сейчас мы... Нужно одновременно ее поднимаем, приподнимаем и засовываем. Один поставил, руку перехватываем, машинку чуть запачкал. Все, друзья, вот и все. Теперь машинка 100% прыгать не будет. Вот такой совет, кто не знает. Итак, друзья, первый пуск стиральной машины. Поставим вот здесь вот такие контрольные метки. Запускаем стиралку. Так, это у нас эксперимент, так что заморачиваться не будем. Поставим быстро 30 и пуск. Заодно проверим работоспособность новой стиральной машины. Видите, машинка абсолютно не двигается. Стирка окончена. Машинка не сдвинулась.
Все, друзья. Кому понравилось, ставим лайки. Кому нет, дизлайки. До новых встреч. Подписываемся на канал.